<свес> Ой, главное сейчас не заволноваться. Как мне лучше? Мне лучше этой стороны или этой? <свес> Ох, мне стыдно будет. <свес> <свес> э, вот помню действительно помню, потому что первый мой день, именно рабочий, это пришелся на мой день рождения. Это была такая первая моя серьезная работа. Я очень переживала. Я думала, что если я два раза пойду себе сделаю чай, это плохо. Люди будут думать, что о, я, я в общем, мало работаю. В общем, первую неделю я вообще не пила чай. Но день первый помню, потому что все было непонятно. Я студент, практического опыта не было и было все достаточно непонятно. Какая-то геометрия, какие-то солидворксы, что такое, в общем, но были хорошие этим лидер был Артем Татаревич, вообще было все достаточно интересно, классно. Вот как раз мы приходили, у нас было три человека но, новых, вот, и нам тогда сказали, что кто-то из нас был сотым. Вот, и это было как раз такой момент, вот, все интересное с точки зрения, то есть ты попал в какую-то такую вот дату, Ну, наверное, если кратко ответить, то это все-таки условия работы, как технические, так и там, коллективные. Я люблю, когда я что делать, а тут завжди я чем заняться. Наша компания началась в общем с трех человек со стартапа, и потом на каком-то этапе взросления наши боссы однажды нам сказали, что вот мы уже большая компания. Но мы бы хотели, чтобы дух стартапа сохранялся. Мне кажется, что ну, нам это удается, и это, конечно, держит здесь. Все еще хочется приходить на работу каждый день, как на праздник. В первую очередь, люди. То есть это, наверное, основной компонент. Потому что если тебе приятно работать, а с людьми, которых ты видишь вокруг каждый день, это... То, зачем ты будешь приходить на работу? Люди, у нас замечательные люди, начиная от коллег, с которыми работаешь, бок о бок, заканчивая менеджментом. Наш менеджмент меня всегда восхищал тем, что они не перестают учиться. Вадим Сынах очень давно как-то рассказывал о том, что мы берем людей в компанию, а не на проекты. Достаточно простая такая фраза, но в ней скрывается достаточно такой серьезный смысл. И в этом основной бенефит, и в этом основная фишка компании, то, что здесь происходит непосредственно лайфсайкл всего развития человека как инженера. И это очень круто. Я часто бываю такая довольно строгая, но не обращайте внимания, я все равно всех люблю. Спасибо. Я еще поговорю с ними сегодня. Когда работаешь такое количество времени с человеком, нельзя уже называть его просто коллегой. Пожалуй, можно назвать друзьями. А с 10 лет вообще много всего было в компании, но вот скучно не было никогда. Парнями так. Не, не очень принято, знаете, там какие-то теплые слова. Ну, блин, они все и так знают. Это мои друзья, я их люблю. Они классные ребята, с ними очень кайфово и весело проводить время, и на них реально можно положиться. Есть знакомые, есть друзья а здесь а, есть мои друзья. Здесь я создал семью, родил двух детей. Я вас всех люблю, ценю отношения наши, вот, ценю за поддержку. Носить шапки взаимку.